Стучит, гремит, на пороге стоит. Всех приветствую. Здравствуйте, мои дорогие. Что стучит, девчонки? Для некоторых это материнство, беременность девочки. Здесь также для некоторых это история связана с отношениями. Там, где вы были главная женщина в жизни мужчины, сейчас у вас какой-то застой, да, и этот мужчина предал, обманул, либо же вы поссорились очень-очень сильно из-за его предательства. Что гремит? Разрушение стабильности, разрушение тех устоев ваших жизненных, к которым вы привыкли. То есть все выходит из-под контроля на фоне вот этих вот событий, связанных с мужчиной, с его нечистоплотностью, да, с его каким-то таким негативным отношением к вам, да, и с теми событиями негативными, которые вот, собственно, уже произошли. Поэтому здесь, как бы, ты знаете, вот почва уходит из-под ног. Ну и давайте, что же на пороге стоит? Не готовы отпускать, девочки. Будет у кого-то будет праздник, будет примирение, будет воссоединение, потому что очень сильно держит вас прошлое, а также у некоторых могут детки быть от данного мужчины. Ситуация остается подвешенная, да, вы остаетесь в роли жертвы, готовы простить и прощать. Почему? Потому что очень-очень держитесь за данного человека, вас связывают события, воспоминания, прошлое, да, ну вот какие-то, знаете, когда мозг убирает негатив и пытается вам показать только яркие, хорошие, классные моменты вашей жизни. Таким образом, сознание просто ваш организм, ваш мозг, да, он вас уберегает от разрушений. Вы уже не помните, что было, вы не помните, как было больно, да, вы только вспоминаете, что это такое яркое, приятное, душевное. И ради этих моментов вы готовы прощать и простить. По данному раскладу, девчонки, здесь все-таки вы действительно остаетесь в этих отношениях, прощаете мужчину, несмотря на те разрушения, которые уже произошли. Давайте совет вам. А вам говорят, мои золотые, по колесу, да, все-таки эта ситуация прожита, вы получили из нее какой-то опыт, и вам говорят, идите дальше. Дальше вас все-таки ожидает благополучие, десятка пентаклей, много монет. Это классная семья, карта семьи, карта денег, карта успеха. И здесь все-таки мужчина будет искупать свою вину. Колесо вот из того негативного положения, которое у вас было на фоне измены, предательства, лжи, обмана со стороны партнера, оно все-таки перевернулось, да, и наступает белая полоса в вашей жизни. Пусть все так и будет. Всех люблю, обожаю, девчонки, всем пока-пока.